привет, сегодня я говорю, так, тут будет сейчас, где этот, как его зовут, я не знаю, но он есть в Читингане, вот он, я не знаю, он придет, сначала надо закрыться как-то вроде, да? И представь, закрыться. Патя! И представьте, что это снитель. Сюда положи сама. И представьте, что это снитель. Надо, когда сказал слово снитель. Патя. Не знаю, где он появится, но он, пацаны, появится. Мать, Флаг, это что? Охуела? У себя на кровати. Тварь, как ты сдох. Блин, они что-то у меня там. А. Где он меня не могу найти? Подожди, у меня сейчас срочно это от видео этого. Он же отсюда может зайти еще. А мне кажется, что это ты купила. Нет, Паш, даже знаешь что? У меня на винтаре нету этих континов. У меня даже, хочешь покажу все? У меня нету в винтаре этих континов. Спорим? Смотри, я могу тебе все показать. Где ты контира? Контира. Контирка. Контирка. Вот смотри. И где? И где? Фак, Вот реально. я Где? не пойму, а почему у меня нет? Ну, конечно, контирки нету. Потому что... Контирки. Потому что этот монстр может... А мне же еще камеры поставят, чтобы он пришел. Сначала ты смотришь туда. Я буду дома сначала сидеть. Он... Паш, он не появится у тебя. Знаешь почему? Потому что ты даже начала посмотреть на эту контирку. Все, я буду отсюда. А мне кажется, Дэн врал. А? Мне кажется, Дэн знает, что делать? Нет, он не врал. Я на камеры буду смотреть. А то я сейчас камеры посмотрю. Чего? У меня камера пропала. Ты сломала 100%. Так. Где этот? А тут хоть картину можно ломать? Картину не знаю. Чего что у меня стало? Ладно, подожди. Стоп, а где вторая камера? Вот. Вот. Я взяла вот эту камеру. И убивать А ее. где это? Дэн вроде не врал, знаешь, потому что... Намазный коврик? А зачем ты в него сейчас стреляла? Я не понимаю. Сейчас буду молиться. А, Я реально фак. знаешь, как молиться? Дай. Нет, что я знаю как. Так. Заходи и лежи. Где тут лежать? Вот. О. Олег, правда, я не буду лежать. А ты знаешь, можешь идти так? Да, лежи, иди. Так, пока что у меня по камерам ничего нету. Фак, показать мне? Вот, по камерам пока что ничего нету. Сначала посмотри в континку. Ой, почему я все время... Ничего, посмотри в континку. А потом ты быстро заходи в этот дом и ставь... Не, я и, лучше на тебя буду и смотреть. ставь камеры. Самое Всем. главное, ставь камеры. И закрывайся весь дом, где есть дырки. Хорошо? Всем привет, ребята. Я со Факом сейчас буду смотреть. Да. Я буду смотреть, потому что я не могу себя в Чикингане найти. А я могу тебя найти, только не потом. Кто-то написал, подожди. А, намаз. Это намаз прозвенел. Пока что вы здесь в лесу. Надо сделать намаз. Бой со мной. Что с тобой? Намаз делать. Я дома. А, ты забудешь 100%. Подожди, я папе позвони. Где тут? Сири, позвони Басиру. Песня для Пати. Выполняй вызов, Бассер. Так. Сотовый. Слушайте. Песня для Пати. Так. Слушай, Какие секреты есть еще? Алло? Аля, Ну чё, где ты? Ханапи уже отправил? я уже в аэропорте. пацаны.
Я вроде как видел тут. А, ты за телевизором приехал? Да, они сказали, что сами привезем, давай иди домой. А, ну ладно, давай тогда пока. А они не приедут эти? Они сказали, сами привезут сегодня. О, поиграем с тобой. Не, мало нет. Так, вот. Зачем ты вышел? Подожди, я хочу там найти. Вдруг там будут еще какие-то пасхалки. Точно же должны быть. О, я хочу там увидеть этого Джамбо Джош. Где-то он должен появиться здесь и ждать просто. Просто ждать. Сколько минут? Не знаю. Ну, времени. Паша, а рано у тебя подбился этот монстр? Подожди. Пусть пока что там будет у меня. Зайди в Чикинган, я найду тебя. Подожди чуть-чуть. Я понял. А пока что у себя буду смотреть, пока Джамбо Джош не пришел. И сколько минут надо? Я не знаю. Это у подписчиков надо сказать сколько. Так, у тебя такой скин, нормально. Сейчас я где тут Мисти Таунт? Сейчас я тебе... Вот. Это не Мисти. Мисти Таунт. Это Мисти. Я хочу, как у тебя чтобы найти. А, Джамбо Джоша? А, если Джамбо Джоша? Ну, просто захоти тогда на эту карту. И знаешь, куда потом? Да, знаю, на крышу Да. На большую крышу. Вот. Вот она. Нет, вот это, вот как у меня такая. Вот? Да. Главное, у меня Джамбо Джош не появился. Почему? Все, и просто ждать. А он может Хотите, я вам покажу «Спокойной ночи, малыши» 1999 года. показать? Сейчас я посчитаю, сколько лет это Поднимай. назад. Я хочу посмотреть. Просто ждем, просто. Это 24 лет назад. Вот так. А, Показать? Это жутко. Это мама видела. Это так жутко выглядит, да? почему? Страшно. А мне нет. Как я не знаю. Я сейчас не понимаю, как это дети делают. Смотри. А что страшного? Чего? Какое дерево? Что за дерево? Патя, жди просто. Я уже летаю тут год и не вижу этого Джамбо Джоша или даже сильного маленького Джамбо Джоша. Я сразу пушу. Я сейчас полностью на свою крысу, где я... Патя, я пистик возьму, чтобы с ним посражаться. А я вот эту ручку. Винтовку, что ли? Да. Она с первого О, раза бьет. нет. Она самая низкая. Тогда вот это. Ну, посмотрим, как ты справишься. У меня вроде такие, у меня самые низкие. А если молоток? У меня такой. Молоток, он вообще тебя с молотком с первого раза. А если вот эта ручка? Ну, посмотрим. Ну, у меня сильнее. Ладно. У меня уже... У меня пока что вот столько оружия. Посмотри. Где-то Джамбо Джош. Блядь. Где-то Джамбо Джош. Я хочу кинуть. А в него можно будет бомбочки кидать? Конечно, только не будут отлетать. Ты можешь летать. А он будет убивать? Конечно, блин. Джамбо Джош в игре же тебе скинул. Ты можешь бегать. Но не Так может ты не скакать. убежишь, потому что я... Так, я пока что пойду, знаешь, куда, Патя? Смотри, сам... Как нельзя за уходить? И потому Можно. что... Петя, лоб! Пошел нахуй. Встань быстро! Я сейчас на тебя встану, придурок. Я тебя не развисаю на моей кровати. Это ты, во. Можешь помочь? Можете? А вы можете магу убрать? Что? Можете магу убрать отсюда? Почему? Кто-то звонил?
Никто не сможет этого сделать. Никто. Сделать. А, Ни Марешка. папа, ни Аллах мама. может сделать. Славка, Ну, что Аллах, ты конечно, говоришь? может. Но Аллах все может, но Твоя нельзя мама- никогда говорить. моя Все, уже мама, нам домой папа пора. Нет, не могут пора. меня отсюда убрать, если Не я надо. Славка, что случилось? Что за базар? Подожди. Да подожди, что ты делаешь?